Вторая часть видео подвесного камина. Сейчас мы будем вырезать отверстие непосредственно под биокамин. Вот эти крышечки я уже снял. Вот так выглядит. Здесь есть подсветка, также такие штучки, которые образуют пар. С подсветкой выглядит как огонь. Вот здесь мы сейчас снимаем размеры. Здесь уже выставил все по центру. Камин такой подвесной в центре комнаты. Далее сделал отверстия в 4 углах. Сейчас моя задача их стыковать, и уже получится у меня такой квадратик. Так будет устанавливаться, и вот это место будет обсыпано камушками. Так, с помощью шины сделал такой вот надрез, как бы соединил все 4 угла. Далее буду резать по диагонали болгаркой, затем попытаюсь их сломать. Так, вот и закончили. Получается, здесь мы смонтировали, но еще не подключили. Вот сюда будет сыпаться галька, и думаю, результат будет радовать заказчиков.